Всех приветствую! В этом видео покажу и расскажу, как поменять аккумулятор на Audi A6 C7. Есть несколько нюансов. Во-первых, от объема двигателя зависит, какой объем аккумулятора. В моем случае у меня двигатель 2.0 TFSI, 2011 год, и по каталогу у меня бьется аккумулятор 68 Ах. Для двигателей побольше, там 3-литровый, 2.8, там что-то вроде 100 или 110 Ах. Это, соответственно, нужно по VIN-номеру смотреть по каталогам, какой артикул бьется, и там уже смотреть объем аккумулятора. Второй нюанс, это, скорее всего, пригодится диагностический кабель. Нигде я не нашел подтверждения, что это прям обязательно делать, но если есть вакуум, то все-таки желательно обновить серийный номер и посмотреть соответствие емкости. Соответственно, у меня аккумулятор уже поменен предыдущим владельцем. По факту стоит аккумулятор 74 Ах. А я зашел кабелем проверить, и там стояло 68 Ах. Я как бы ездил, не обращал внимания, вроде как все нормально. Но есть такие подозрения, что все-таки аккумулятор уже не очень свежий, поэтому я его решил снять и зарядить с помощью зарядного устройства, так сказать, перед зимой. Ну что ж, покажу, какие инструменты нужны и как это вообще все это делается. Аккумулятор находится под запаской в багажнике. Сначала все достаем и приступаем. Убираем органайзер с инструментами. И вот он, аккумулятор. Здесь плюс и минус. В первую очередь надо вообще убедиться, что проблема с аккумулятором, а не с генератором и с проводкой, потому что в А4 достаточно распространенная проблема с плюсовым кабелем, и заряд на аккумулятор приходит от генератора очень с большими потерями. Значит, берем мультиметр и проверяем напряжение, которое... Вот сейчас двигатель еще не запускался, соответственно, сейчас аккумулятор должен показывать достаточно низкое, наверное, напряжение. Подключил я мультиметр, и он мне показывает 11,93. Это достаточно мало, говорит о том, что аккумулятор в разряженном состоянии должно быть в идеале 12,5 вольт показывать на клеммах аккумулятора. Но по-правильному нужно измерять напряжение, когда клеммы с аккумулятора сняты. То есть, по идее, сейчас есть какая-то небольшая нагрузка бортовой сети, там компьютер, но по сути ничего не включено. То есть освещение выключено, фары выключены, но все равно 11,93 это плохой результат. Буквально только что запустил двигатель. Он показывает 13,5. Это немного, но оно растет. Я уже делал такой тест. Сейчас надо просто подождать какое-то время, и напряжение вырастет до нормальных значений. Минут через 5. Прошло около 3-4 минут, напряжение 14, почти 14,8, что в принципе значит хорошо. Теперь меряем напряжение под капотом. Здесь находится плюсовая клемма, здесь минус, и показывает 14,79. Сейчас 14,9 стало показывать. То есть генератор тоже выдает правильное напряжение. Кстати, во многих C6 проблема вот с этим вот плюсовым кабелем, он сильно начинает греться. Ну, об этом можете почитать на драйве. У меня не было такой проблемы. Так, сейчас 14,9 стал показывать. Посмотрим, сколько в багажнике еще разочек. В багажнике тоже напряжение выросло. Значит, можно сделать вывод, что теряется менее чем 0,1 вольта. И потери, значит, в плюсовом кабеле у меня отсутствуют. Ну, можно сказать, незначительные. И с зарядкой все в порядке. Значит, дело точно в аккумуляторе, либо в утечке. Сейчас двигатель остановлен, и напряжение начинает потихоньку падать. Соответственно, но аккумулятор не успел, конечно, за такое время короткое зарядиться. Теперь о том, как снять аккумулятор. Тут, в принципе, ничего сложного. Потребуется только удлинитель и головка торцевая на 13. И открутить крепление запаски 4 винта на 13. И вот здесь вот снизу это зажимная пластина.
Так, вот наблюдаем, какой аккумулятор у меня стоит. Варта. Где бы его дату найти? Сейчас найдем дату. Так, теперь снимаем эту заглушку. И здесь ключом на 10 нужно открутить две клеммы. Сначала начинаем откручивать с минусовой клеммы. Все, минусовую отключили. Теперь также можно откручивать и плюсовую клемму. В предыдущем видео про Audi A6 C6 там много бомбящих комментариев, почему я сначала откручиваю плюс, хотя говорю, что минус. Там на самом деле немножко другая конструкция, там провод очень короткий, и здесь было проще открутить кабель с блока управления, чем с клеммы аккумулятора. Поэтому такое получилось недоразумение. Теперь откручиваем вот эту пластину. Все, аккумулятор отсоединен. Теперь его можно доставать, но прежде не забыть вот эту газоотводящую трубку. Соответственно, при работе аккумулятора выделяется, по-моему, водород. И чтобы ничего этот не загорелось, не воспламенилось, эти газы выводятся на улицу. Все, теперь вытаскиваем аккумулятор, меняем его, на зарядку ставим и ставим снова. Еще один тест, который желательно провести с аккумулятором, это тест нагрузочной вилкой. Подключаем к минусу и смотрим напряжение под нагрузкой. Дольше 5 секунд не рекомендуется держать. И под нагрузкой в идеале он должен показывать около 10. Если меньше 8, то это уже плохо. Сейчас проверю, сколько мой показывает. Но он, по идее, сейчас должен быть заряжен. Значит, сперва смотрим без нагрузки. Без нагрузки 12. Под нагрузкой 9. Значит, под нагрузкой аккумулятор держит нормально. Теперь достаю его, меняю на этот и заряжаю. Аккумулятор подзарядил, устанавливаю обратно. Включаем зажигание, берем ноутбук, подключаем VCDS и настраиваем кодировку. Идем в номер блока 19, CAN Gateway. Нам нужно зайти в режим адаптации и выбрать. Сейчас перемещу. Battery Adaptation. Вот эти параметры, 3 параметра нужно. Значит, серийный номер, потом производитель и объем. Значит, объем у меня был изначально 68. Где-то. А где 68? Вот, 68 был изначально. Я поставил на 72, потому что по факту у меня 74. Значит, выбираем тот, который нужен, в зависимости от того, что установили. Значит, вот такие вот есть параметры. 72. Нажимаем потом Do It. Так как ничего не произошло, ничего, считай, не поменялось. Ну, короче, вот изменили емкость аккумулятора. Не знаю, для чего это нужно. По факту я не нашел подтверждения о том, что что-то меняется. Теперь производитель. Это такие вот коды производителей. Значит, что они значат? Я оставлю как бы в этом видео. Выбираете тоже. Скорее всего, это вообще никакого принципиальной разницы никакой не имеет. Но так как у меня аккумулятор Варта, соответственно, у меня нужно вот это ВАО. Здесь я ничего не меняю. Если что-то меняете, выбираете, нажимаете Do It и так далее. Забыл. Еще раз. И серийный номер. Здесь, по идее, достаточно вбить... Сколько тут значений? 1, 2, 3, 6, 9 значений. Можно что-то вбить свое. Но тоже не принципиально. Кто-то можно поставить, допустим, дату, да? Если, допустим, сюда вбить 20, 21, 11, 21, это сколько у нас получается? Это 8, 0. Нажать
дует. Так, подождите, что-то не посчитал неправильно. В общем, серийник просто рекомендуется переписать, который на аккумуляторе. В общем, он перестал ругаться на вот такое значение. Ну все, значит, 2021, 11.21, go back. В итоге аккумулятор вроде как нормальный, хоть и 2017 года, но я думаю, годик он еще точно отъездит. Под нагрузкой показывает напряжение в пределах нормы. Единственное, смущает тот факт, что после длительной стоянки низкое напряжение, ниже 12 вольт. Соответственно, скорее всего, что-то разряжает в машине. Конечно, это не критически, то есть сейчас бежать за новым аккумулятором я не вижу смысла, но я хочу измерить ток утечки. Я уже выпускал видео про ток утечки, и там сделал большой фейл, и мой мультиметр просто не подходит для такого типа измерений. Поэтому я заказал новый мультиметр, и скоро выпущу видеоролик про ток утечки с правильным инструментом. А тот видеоролик я скрыл, чтобы не вводить никого в заблуждение. Что ж, буду наблюдать дальше за состоянием аккумулятора, за тем, как будет запускаться двигатель. Каких-то явных проблем нету, но решил все-таки перед зимой все перепроверить, чтобы не было никаких сюрпризов. На этом все. Спасибо за внимание. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.